Итак, раз, два, три, мы на канале Рота Подъем, мы на дне открытых дверей факультета внутренних войск. Перед нами что мы видим? Перед нами что это у нас? Бронежилет легионер, Так. который, как мы видим, он расстегивается, снимается быстро и удобен. Оснащен сумками для магазинов. Так. То есть сюда мы можем положить 2 магазина и сюда так. Сумка для гранаты. Так. Также а вот это боковая сумка? Мини-аптечка, которая содержит тоже. Содержит жгут. Хорошо, ну и одновременно так. Здесь что мы видим? Ага. Здесь просто тоже находится пластина, которая выдерживает выстрел автомата Калашникова. 5.45. Спасибо. Подписывайтесь на наш канал.